Всем привет! Мы команда Aurum, и мы защищаем честь Центра робототехники Президентского физико-математического лицея номер 239 на соревнованиях RoboCup в лиге Junior Soccer Lightweight. Я капитан команды Aurum, и сейчас я представлю вам ее участников. Итак, с чего начинается работа над абсолютно любым проектом? Правильно, с идеей. В начале работы над нашим проектом мы отталкивались как от опыта участия прошлых лет, так и от наработок других команд. Ведь главной идеей RoboCup является обмен знаниями, идеями и опытом. Мы разработали множество концептов. Их сейчас вы видите на экране. И мы выбрали лучшие из них для нашей ситуации. И об их воплощении мы вам сейчас и расскажем. Здравствуйте, меня зовут Бакланов Богдан, и я конструктор и механик команды Aurum. Сейчас я вам расскажу о процессе создания нашего робота. Итак, прежде всего мы создали 3D-модель будущего робота. Поскольку только таким способом можно изготовить робота, поскольку только таким способом можно добиться приемлемого качества и точности изготовления. В процессе изготовления мы используем такие технологии, как 3D-печать, в ЧПУ фрезерная обработка, токарная обработка и множество других станков и инструментов. Так, основная несущая часть нашего робота сделана из текстолита путем фрезерования на ЧПУ фрезере. Эти основные детали соединены при помощи 3D-печатных деталей и деталей, созданных на токарном станке. Также особое место занимает процесс фрезерования зеркала, необходимое для позиционирования робота по камере. Его мы делали на токарном станке собственноручно из алюминиевой заготовки. Сначала придавали форму, затем шлифовали и полировали, пока не получили приемлемое для нас качество. Сейчас вы можете наблюдать на своих экранах процесс ускоренной сборки робота, уже из готовых деталей и запчастей. Нашей командой для робота было разработано 3 печатные платы, а именно плата датчиков, на которой установлено 32 оптопары, плата повышающая напряжение, которая управляет соленоидом, и материнская плата, являющаяся сердцем робота. Каждая собранная плата по-своему является самостоятельным универсальным устройством, потому что имеет собственный микроконтроллер STM32, который запрограммирован автономно выполнять поставленную ему задачу. Также для снижения вероятности допуска ошибки в электронной части робота мы проводили тщательную проверку какой-либо идеи или схемы на тренировочном макете перед внедрением в основную конструкцию. Все эти действия позволили повысить эффективность команды, так как не нужно было тратить много времени на отладку робота и поиска неисправностей, которые могли возникнуть на стадии разработки. Нельзя не отметить, что пайка электронных компонентов производилась с соблюдением международных стандартов пайки IPS. Мы используем микроконтроллеры
STM32 трех разных серий, серии F4, F1 и F0, и программируем их на языке C++ в среде разработки Kali Vision 5. Сейчас мы продемонстрируем видео первых запусков нашего робота. На первом видео видно, как наш робот, используя гироскоп, удерживает угол. Мы используем гироскоп SparkFun 9DOF и MU Razer M0 для таких задач, который можно программировать на C-подобном языке в среде Arduino IDE. На следующем видео продемонстрировано следование роботом за мячом. Для осуществления этой задачи мы используем датчик измерения инфракрасного излучения от локатора T60. А на последнем видео показано, как наш робот забивает мяч в ворота. Также на роботе у нас стоит камера OpenMV H7, которую мы программируем на языке Python в среде разработки OpenMV IDE. Единственное, что осталось добавить, это то, что мы достигли поставленных нами целей. Мы действительно стали настоящей сплоченной командой, в которой каждый работал на максимум для достижения общей цели. Мы все получили бесценный опыт, получили новые знания, приумножили свою квалификацию. Безусловно, нет предела совершенства, поэтому в будущем мы будем реализовывать все новые инновационные решения, реализовывать самые смелые задумки, стремиться к наивысшим результатам. Спасибо, что были с нами. До встречи.